Уважаемые коллеги, дорогие друзья из всех стран, которые изъявили желание участвовать в нашей международной научно-практической конференции, посвященной непрерывному образованию нового столетия. Хочу сказать, что интернет-режим дал нам возможность проводить конференцию, охватывая как можно большее количество участников, буквально во многих и многих странах мира. Вы все, наверное, знаете и помните, что пять лет мы проводили форум, который назывался «Личность в образовательном пространстве». За этот период сотни участников из разных стран мира написали свои статьи, тезисы, прислали свои видео выступления. Мы обогатились этим опытом и обогащаем своим опытом, наработанным в нашем институте, другие институты, учреждения, которые занимаются образовательными программами. Хочу сказать, что нынешняя конференция посвящена наиболее актуальным вопросам нашей современности. Это непрерывное образование. Это образование 21-го столетия, которое позволяет, чтобы каждый человек учился в течение всей своей жизни, начиная с дошкольного образования, заканчивая высшим образованием, постдипломным образованием, над которым мы работаем. Думаю, что эта конференция даст нам возможность очертить реалии и перспективы непрерывного образования 21-го столетия. Приветствую всех участников, желаю очень активной, плодотворной работы. До встречи новых, новых учебных и научных наших начинаний.